Завжди хотілося побувати в поселенні, яке має назву Чувелліна, Солонянського району. Тож ми беремо свій путь від Аполонівки, проїжджаємо через Солоне до Гончарівки і полями від Гончарівки їдемо в Очовилін. І бачимо на мапі 1821 рік. Ще балка мала назву ЧУВИЄДІНА, яка-то. 1853 рік. Бачимо, що в файл дечевини було два хутора. Ось тут хутер протікав струмок. І на мапі за 1935 рік ми вже бачимо, що тут... Селеще Чувелина повноценная У нас будет снімку за 1960 Другий рік. Ми вже бачимо, що тут велике село з хатами. А що нам Вікімопі каже? Ще полка моя назву Ісаєва в Чувеліна. При приближенні бачимо ставок. Один цвинтар. Десь серед поля руїни птицефабрики І на окраїні ще один цвинтар є. Едем оттуда. Итак, сейчас мы едем в село Чувылина, посмотрим, что там от него осталось. У меня личные водители есть, Наталья Владимировна. Такая суровая женщина взял в дороге. Подъезжаем к балке Исаевой, где когда-то располагалось село Чувылина посмотрим, что там от него осталось. Вот мы и проехали. Там вот тут. И ставок Что тут? Тут есть уточки, тут есть лебеди. Там два лебедя. Столб видно, с прожектором. О, Провода, обрезаны. Провода обрезаны. Походу, тут уже, наверное, никто и не живет. заброшенный село. Ну, ставок интересный, да? Да, проводов нема. Походу, уже и этого деда тут нема, что последний житель. Блять, сади які були за рощі за рощі. Хоча, хоча руїни хоч одної ну, батьки, знаєте? Покуди тут десь були дома, були. Ну це, це ж так. Да, по, по цій вулиці, так да. вулиця Ніжня, по-моєму, називалася, да? чи, так? Чи о, і о, ну стол Ой, собака здоровая лежит. Да. Ну все. Может, это Да нет. Ого, так там она не одна. А куда бежит? Ну за машиной бегали. Дивися, сколько овец. Нифига себе, тут овец. Это самое, даже, глянь, глянь, собаку не задали. Да. Ось сбоку. Оно, диви, красиво, так. Ой, так вообще классно. охота овец тут посе вы Что, куда дальше? Куда? Пока едем, я тебе потом скажу. Воно уже кладбище видно. Да. Какая-то могилка. Воно. Видно сельское кладбище. Глянь, ковыля сколько. Трава ковыль называется. Красиво. Дальше. Заедем, едем. Пока едем. Тут какой-то. Даже видно. Оттуда, вот там. И вот там. Вот Это вся село было, А тут даже кладбище есть. Сейчас глянем. Ага.

Ну, могилка так стоит интересная, все тоже. 60, тысяча девятьсот шестьдесят. Тысяча девятьсот тридцать седьмой, семьдесят четвертый. Девятьсот одиннадцатый. Девятьсот, тысяча девятьсот восемьдесят пятый. Ого! Много таких. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. таких памятников 43 третий Да, сорок третий То же самое, наверное, сорок третий

интересно, 1890, 1967. Хм, там даже не разобрать уже. Поросла за оградкой. Дедунова. Дедунова просто. <клыш> Последний раз. В 2018 даже тут. 2017-2010 Недавно совсем хороны Города и хороны родителей на их родине, так сказать, граны да, Отсюда хрен будет. Ну, хорошо, то есть личный водитель якой только за в любое место поехать за мной, <связать> да, солнце? Хорошо. Скажу, хорошо, когда есть личные водители, я за любое кипишь. <связать> <связать> Тут какая-то хата была. А, Видишь, это камень А, ага. ага, ну стой. Я выйду. Ух ты, колодец был. Еще и вода даже есть, еханы бабай. Да чей-то двор. Ахата да. огород. Красота. Новую дорогу мы нашли с Наташей. Сейчас куда все и доедем. Да? Нашли еще одну вот тут колись то были дома. Да? Вот этот дом. Mm -hmm. Разрушенный. Ага. Mm -hmm. И один дом жили. А и собаки. Mm -hmm. А? М -м, так там не только дед. Там и бабка она жива. Ну, не знаю, что за бабка. Может, как из ну, может. А может какие из переселенцы. война все-таки. Цыгане какие-то. Надо разворачиваться. А, все, о, да. Все, вот тут, наверное, разворачивается и валит. Потому что... Стоп, ой, куда ты так быстро? Я вес не успел, блин, не пофоткать. Сейчас пофоткаешь. жизнь я, как, по переписи, на сколько на ну, який там год, вот, 2000 по-моему 70 жителей тут жило сейчас тупо одна хата и все наше мини путешествие в чувелина закончилось на водитель